Polaris PVCR0920WV Roofer – это робот-пылесос с двумя уборочными блоками. Робот-пылесос Polaris PVCR0920WV Roofer упакован в красочно оформленную коробку. На контрольной панели расположены сенсорные кнопки, подсвечивающиеся синим, и сегментный светодиодный индикатор. Дополнительно о своем состоянии робот информирует с помощью звуковых сигналов и голосовых сообщений. Пылесос имеет почти идеально круглую форму, края снизу скошены, что помогает роботу преодолевать препятствия, а некоторая угловатость сверху снижает вероятность того, что робот застрянет под низкими предметами обстановки. Всю переднюю половину корпуса огибает подпружиненный бампер с небольшим ходом. Для защиты мебели спереди на бампер в нижней его части наклеена полоса из мягкой резины. На бампере за окошком из тонированного пластика сверху, а также за окошком сзади расположены инфракрасные датчики. Крышка отсека пылесборника открывается при нажатии на заднюю часть. Специальная шторка предотвращает выпадение мусора через отверстие для входа воздуха. Отметим, что вентилятора в самом пылесборнике нет, поэтому пылесборник и фильтры можно мыть под водой. Комплект из специальной насадки с резервуаром для жидкости и салфеток позволяет проводить влажную уборку гладких полов одновременно со сбором мусора. При сильном загрязнении пола рекомендуется сначала выполнить обычную сухую уборку и только потом влажную. На левом боку есть разъем питания для прямой зарядки аккумулятора, а на правом клавиша выключения. На днище находятся две контактные площадки, передний опорный поворотный ролик, две боковые щетки, крышка батарейного отсека, отсек уборочного блока и два ведущих колеса. Ближе к краю расположены 5 ИК-датчиков перепада высоты, благодаря которым робот-пылесос избежит падения со ступенек. Блок без щетки имеет резиновую юбку-скребок и оптический датчик засора воздуховода. Этот блок лучше использовать для уборки легкого мусора с гладких полов, например, шерсти и пыли с ламината. Блок со щеткой активнее воздействует на убираемую поверхность. Он лучше справится с уборкой ковровых покрытий и мелкого мусора, который щетка может закинуть в пылесборник по инерции. В данном роботе установлена литий-ионная аккумуляторная батарея емкостью 2150 мАч и напряжением 14,6 вольта. База, на которой пылесос заряжается, имеет относительно большое основание. Питается база от внешнего адаптера питания, который можно использовать для прямой зарядки робота. К пылесосу прилагается небольшой ИК-пульт дистанционного управления. С помощью специального устройства, так называемой виртуальной стены, входящей в комплект поставки, можно отгородить места, где выполнять уборку нежелательно. Дальность действия этой стены достигает 3 и более метра. Робот-пылесос Polaris PVCR0920WV Roofer имеет 5 режимов уборки. В автоматическом режиме почти до полного разряда аккумулятора робот сам выбирает траекторию движения. Завершив уборку, он возвращается на базу для зарядки аккумулятора. Режим локальной уборки предназначен для интенсивной очистки определенного места. Есть варианты уборки змейкой и вдоль стен. В ручном режиме направление движения робота задается с помощью кнопок пульта дистанционного управления. Есть возможность назначить ежедневный запуск уборки в автоматическом режиме на определенное время. Тестирование показало, что с установленным уборочным блоком со щеткой робот способен убрать почти весь мусор на доступной ему территории. С уборочным блоком без щетки и только с первым фильтром конечное качество уборки также высокое, но скорость уборки несколько ниже. Автономно робот убирает чуть более 2 часов. С базой робот обращается не очень аккуратно, может ее толкнуть и сдвинуть, но и убирает около нее хорошо. На восстановление заряда роботу требуется провести на базе примерно 4 часа 30 минут. Робот относительно громкий. Измеренный нами уровень шума немногим превышает 60 дБ, поэтому находиться в одной комнате с работающим устройством некомфортно. Конструкция и комплектация робота-пылесоса Polaris PVCR0920WV Roofer позволяет пользователю выбрать ту конфигурацию, которая лучше отвечает типу напольного покрытия и характеру мусора. Дополнительно робот может выполнять влажную протирку полов. При этом для экономии ресурса щеток допустимо снять боковые щеточки и использовать блок без щетки.